Итак, здравствуйте, с вами Люди Таро, и давайте посмотрим такой расклад, что стучит, что греет, что на пороге стоит. Убираем негативные мысли, настраиваемся на расклад. Итак, давайте посмотрим, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Всем добрый вечер. Что стучит? Трансформация. Что-то остается в прошлом. Здесь приходит понимание. То, что у вас было, может что-то хорошее, может быть что-то плохое, но оно не принесет ничего хорошего в будущем. Здесь придет понимание. Что стучит? Да, вы были в позиции жертвы, глаза завязаны, в мечах. Может, такие были сложные обстоятельства, может, в отношениях, может, именно в вашем кругу. Ну, что стучит? Королева жезлов. Решительность, смелость, харизматичность. Что стучит? В ближайшем будущем вы будете здесь получать какие-то знания, чему-то обучаться. Что стучит? Здесь у вас на пороге вы проявите свой. Изначально вы будете, знаете, с легкостью здесь получать какие-то знания, чему-то новому обучаться, духовный рост. Здесь также это... По этому духовному росту вас ведут высшие силы. В ближайшем будущем у вас на пороге император. Или вы проявите свой императорский характер и настойчивость. Что стучит? Ну, я хочу сказать, здесь у вас стучит император. Мужчина. С ним напряженная ситуация. Здесь он идет с предложением. Если у кого нет общения, да, здесь в ближайшем будущем у вас будет общение с мужчиной. Мужчина старше вас, занимающий какой-то пост. Сам по себе лидер. Здесь он идет с предложением. Что стучит? Очень много хлопот стучит у вас. Так, но здесь примирение с каким-то императором, признание в чувствах. Что стучит? Здесь вы получите радостное известие от королевы мечей. Что стучит? Здесь в ближайшем будущем вы получите радостное известие от королевы мечей. Но планы здесь, знаете... Ну, вы как будто этому ее положительному здесь финалу или какому-то предложению, какого-то радостному событию вы как будто верить не будете, да? Неожиданность это для вас будет. Вот это стучит. Что на пороге стоит? Вы добьетесь поставленных целей. Что у вас на пороге стоит? Здесь в ближайшем будущем. Ну, я хочу сказать, в ближайшем будущем здесь очень много работы у вас на пороге стоит. Кто ищет работу, найдет. Если у кого были сложности в работе, здесь будет примирение, достижение поставленных целей. Также, если были конфликты на работе, здесь все будет благополучно. Что еще? Гремит. Что еще гремит? Но здесь в ближайшем будущем, что еще к вам гремит, вы будете, знаете, вас будут разрывать на две части. Вам нужно будет успеть везде, здесь и сейчас, да, здесь вам не придется. Но будете, конечно, искать здесь, знаете, возможности, чтобы что-то решить, чтобы разрешить на работе, да. Возможно, многим из вас придется работать за двоих. Или очень много будет взвалиться на вас работы. Но здесь я хочу сказать, в ближайшем будущем это для вас будет как подарок. Даже если здесь что-то у вас будет не получаться, вы как-то с легкостью сможете, знаете, это оставить на второй план. Вот так. Заморачиваться вы очень сильно не будете. Но если что-то на работе, связано с работой, будет идти с легкостью, здесь вы уже, знаете, вот как бы... Поплывете, можно так сказать, да, все у вас будет получаться. Что еще? Что гремит? Что еще гремит?
У вас идет новое начало. Что еще гремит? Что еще гремит? Что еще гремит? Но в ближайшем будущем у вас тут гремит король мечей. Здесь от него получите известие, но мужчина сам по себе будет не уверен в своей позиции. Он хочет здесь нового начала, но здесь мужчина не уверен в своих позициях, что у него получится с вами поговорить. Здесь прекрасно понимает, что ему здесь придется что-то вам предложить. Было общение между вами, здесь было разбитое сердце. Что еще гремит? Подвисшая ситуация. Да? У него здесь ничего не получится. Здесь мужчина захочет нового общения. Может, мужчина вас в чем-то подвел, создал тяжелую ситуацию, да, и сейчас захочет здесь разрешить эту ситуацию. Но идет с конфликтом, но здесь вы его, можно так сказать, мужчина правда не уверен. Вот и сидел бы там, да, а то тут идет. Но вы его и отправите в свояси. Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Здесь в ближайшем будущем раскрытие интуиции. Здесь ваши предки будут выходить с вами на связь через сны. Также высшими силами будут вам даваться знаки на ваши вопросы. В ближайшем будущем, я хочу сказать, также эмоциональное переживание будет из-за вот этого вот короля меча немного, да? Мужчина, возможно, здесь затронет эмоциональные струны ваши, да? Может, выведет вас на конфликт, да, и вы здесь все-таки у вас идет новое начало. Ну, немножко попереживаете и пойдете вперед. Что стучит, что на пороге стоит? На пороге у вас идет новое начало, открытие новых возможностей. Но вы через хлопоты добьетесь поставленных целей. Здесь исполнение желаний. Что еще у вас на пороге стоит? Что еще у вас на пороге стоит? Ох, на дне колоды король кубков. Ну что у вас на пороге стоит? Здесь разрешится какой-то вопрос через справедливость, через агрессию. Здесь в ближайшем будущем вы будете обсуждать варианты, связанные с дорогой, связанные с родными, близкими. Здесь в ближайшем будущем от ваших родных, близких поступит какое-то предложение. Также у вас что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Вы избавитесь от каких-то сомнений. Доверьтесь высшим силам, духовный рост. Что у вас на пороге стоит? Что у вас на пороге? У вас на пороге здесь зарабатывание денег стоит. Вы лидер. Вы сейчас, знаете, у вас вот откроется как будто второе дыхание, девочки мои. Да, пришло время. Здесь двойственность, в любви как будто будет, ну, не то, что не до любви вам будет, какое-то разочарование. Также в ближайшем будущем у вас на пороге стоит король пентаклей, который идет с любовью. Здесь мужчина захочет доверительного разговора. Но мужчина, знаете, такой двойственный. И вашим, и нашим, и своем, и спляшем. То есть, если у меня есть какие-то свои цели, да, я привык там с друзьями ходить в баню, да, или еще куда-нибудь, в бильярд играть, да, чтобы ты мне не препятствовала, чтобы ты мне что-то не высказывала. Вот эта двойственность у него будет, да, и с вами он захочет, и также, чтобы у него было личное пространство. Вот так. Что еще на пороге стоит? Ну, здесь любовь. Ждите от него известия. Если было здесь не до известий, или, может, не общались, да, в ближайшем будущем мужчина идет с любовью, да, здесь вы его королева чаш, любимая женщина, будете, здесь доверительный разговор, также духовный рост у вас будет.
здесь и здесь. И общение будет в ближайшем будущем, если здесь кто-то планирует общение с королем Пентакли, да? Здесь у вас на пороге мужчина. Этого мужчину вы знаете, девочки мои. Этого мужчину вы знаете. Может быть, просто общались как друзья, но сейчас мужчина здесь готов проявиться к вам. С вами была Рида Таро. Пишите, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии. Я вас всех люблю, обожаю. До новых встреч. Пока-пока.